И вновь, друзья мои, моя Тюмень, любимый город, моя Тюмень, вид за реки, конкретно вид с района Ватутина, Шаимского. Вон она, Тюмень, вон она, красота. Весна, друзья мои, весна, зеленое все становится. А посмотрите, какой зеленый-то город, а? А дальше снова домики. Красиво такая, кроща зеленая. Вот. Ну, пользуясь случаем, конечно, крыши, конечно, сети, конечно, кабельные операторы. А вот так вот они с дома на дом перешли. Давайте посмотрим, да. Мало кто что подложил, да. Перетираются сильно, да. О, как сильно перетираются, да. Видно, да, как трется. Ой, даже трогать не буду, не наши кабеля. Ну да ладно. На крыше прибирались на крыше. Относительно чистенькая, да? Эфирки еще стоят. Да? Ну и сети. Ну и сети кабельных операторов, да. Ежик такой из антенн. Красота. Полевик. Видно, уже 100 лет и нерабочий. Но все равно висит. Красоту создаю, так сказать. Общий вид. Общий вид и общий... непотребство, да. Ну, в общем, вот сети, да. О, кто-то даже витуху соединял, да? Крутотень на улице-то, да? Ну, может, даже что-то еще и работает у людей. Вот. Сети. Значит, друзья мои, двигаясь по крыше, вот в таких переходах надо быть очень осторожным. Очень осторожным. Иногда они проваливаются прямо вообще вот. Очень аккуратно надо быть, друзья мои, в таких переходах. А в целом, пол прибран, вернее, крыша. Только вот кабельные трассы не очень прибраны, да? Вот, скажем мягко, не очень прибраны кабельные трассы, не очень. Ну, паутинка этакая, да? С чего состоит паутинка? УТП-шки 5Е, оптика, коаксиал, снова оптика, полевиков вагона. Полевики, наверное, еще с пионернетов остались. Никто не выбрасывает. Интересно археологам будет поковыряться. Это что? Это кабель соседнего дома. Это кабель соседней свечки. Как закрепили так круто. Надежно. Тупо завязали, да? Ой, молодцы. Ой, молодцы. И полевичком перевязали, да? Для надежности видно. Вот крепление более-менее, но они тоже рвут кабели и слетают. Ага, много раз соединяли на улице, да? Прям вот много раз соединяли на улице, да? Ну, надо было соединять как-то, видимо, да? Скотч-локов-то нету, да? Ну, битуха уличная. Ладно, не будем о грустном. Еще раз. Моя зеленая Тюмень, чтобы на плохом не заканчивать.